Опять ящерица маленькая. В дрова убежал. Так, а тут есть еще ящерица. Охота на ящериц. Нет, здесь нет. Ящерицы только разбегаются. Вот этот побежал. Где она? Так, где она? Спела. Сегодня очень жарко. Ящерицы вылезли погреться на солнышко. Вот одну я засекла. Ой, вот одну я засекла. Это не самая большая ящерица, но она уже зеленая. Лазит по листве здесь. Да, они могут лазить по веточкам, по виноградной лозе. Это меня пугает. Вон она побежала. В общем, скрылась она там где-то. От нас скрылась. Яркая, зеленая. Где она? Вот она. Так, где она? Я через фотоаппарат. Вот она. Я фотоаппарат на увеличение поставила, поэтому не могу через него следить. О! Вот такая она. Это не самая большая, которую я здесь видела. Есть в два раза больше. Но она очень симпатичная. Приятный такой цвет. Вот такая она. Красавица. Яркая. На солнышке переливается. Сбоку, видите, у нее таким синим отдает. На солнышке перелив. Красавица. Она уже взрослая, потому что малыши этих ящериц серые. Так, еще одну слышу. И посмотрю, что здесь есть. Кто здесь греется на солнышке? Ну, только и слышно, что шуршат. Их же сразу не увидишь в траве. Только по шороху можно догадаться, что ага, убежала. Вот она уселась. Вот, это та же самая. Здесь на ветках. Вот она. О, какая. Скрывается постоянно от нас. Все, кажется, я ее упустила. Ага, вон она, опять через забор. Я за ней, она через забор. Вот, побежала. Бежит, бежит. Все, в травке она уже скрылась. Так, должна быть еще одна. Слышала только что где-то здесь. Но в такой траве мы ее не заметим, конечно же. Так, где-то уже шмыгнула в заросли хмеля. Хмель это называется. Вот такой хмель по забору плетется. И здесь он прям зарос. Вчера мы с Машей посадили сирени, кустики в углу дач от забора. Вот один. Вроде сегодня они еще не повесили свои ушки. Надеются, что примутся. Вот. Четыре кустика и один за двором посадили. Так вот, самое страшное, когда ящерица залазит на лозу винограда
И тогда идешь мимо, а она перед твоим носом. Это меня очень пугает. Вот это противная в ящерицах. А так они никак не... не знаю, ничем не мешают они. Такое соседство с ящерицами на даче. Поначалу это, конечно же, удивляло, пугало. Не столько пугало, сколько удивляло, потому что я не ожидала у нас на дачах увидеть такую ящерицу, прям красивую. Я думала, они водятся более в южных зонах. Красавицы эти ящерицы, зеленые, яркие. На солнышке вылезут, на камушках греются. В общем, красота. Сейчас попробуем еще одну поймать. Вот, только что рожку перебежала. Маленькая ящеричка. Маленькая, а огурец большой. Огурчик сейчас сорву. Так, где эта ящеричка? А, вон она, как раз возле огурца. Вот здесь спряталась. Да, еще одну здесь. Ай, бежала.